камину. Выложен камин. Сзади пристроена груба. These are the basic elements of a track. We start up with some bass. Can you feel it? Размер грубы 2 метра. I love it. Can you feel the spirit of house music? Вставлена дверка. Поставлена поддувальная дверка. Камин выкладывается из екатеринославского кирпича. Подошли кладки шибера. Надо положить шибер для заслонку. Вытащили стекло огнеупорное, так чтобы его не разбить. Внутренняя часть. Продолжаем строительство камина. Платки по камину. Выложен камин. Сзади пристроена груба. These are the basic elements of a track. We start up with some bass. Can you feel it? Размер грубы 2 метра. I love it. Can you feel the spirit of house music? Вставлена дверка. Поставлена поддувальная дверка. Камин выкладывается из екатеринославского кирпича. Подошли кладки шибера. Надо положить шибер для заслонку. Вытащили стекло огнеупорное, так чтобы его не разбить. Внутренняя часть. Продолжаем строительство камина. Вначале камин был положен на екатеринославском кирпиче, но кирпич был не мытый, не зачищенный. Было принято решение помыть кирпич, и сразу камин приобрел другой вид. Вот сейчас вот такой вид екатеринославского кирпича, помытого, почищенного. Так красиво смотрится. Сбоку камина мы продолжаем достраивать нашу срубу. Сруба имеет вот такой вид. Ставлены кирпичики с надписями. Вид нашего камина сбоку и грубо.